Муж Валентины и раньше мог поздно возвращаться с работы, поэтому, когда он не пришел к ужину, никто не стал беспокоиться. Однако телефонный звонок от его друга всех поставил на уши. Коллега по работе поинтересовался, дошел ли Игорь до дома, на что Валентина ответила: «Нет, я его жду. Звонила, но телефон не отвечает». Понимая, что сейчас поздно предпринимать какие-либо шаги, в семье решили отложить поиски до утра. На следующий день Валентина первым делом отправилась на работу мужа. Она хотела выяснить, не случилось ли чего во время смены. Однако мастер заверил ее, что все прошло как обычно, а Игорь в 9:05 вышел через проходную. Осталось поговорить с тем самым коллегой, который хорошо знал ее супруга. Не так, чтобы как закадычные друзья, но никогда не ругались. В доме Валентины все находились в напряженном состоянии. Дочка, больше всех любившая отца, спросила мать: «Вот скажи, зачем ты в прошлый раз с ним ругалась? Он не виноват в том, что вы не могли поехать на море, отпуск отменили». Валентина посмотрела на дочь и ответила: «Да не в этом дело. Отдых все равно бы состоялся, рано или поздно. Мне кажется, что твой отец устал от семейных обязанностей». Кристина не могла поверить в слова матери. «Обман. Такого быть не может. Папа всегда уделял мне время». Женщина глубоко вздохнула и произнесла: «Ты права, он не забывал про детей, а вот мне не доставалось его внимания». Тут-то Кристина и поняла, что мама просто ревновала. Не зря она его пилила каждый день. Игорь так уставал на работе, что физически не мог порадовать свою жену. Дети привыкли к тому, что папа с ними только на выходных, но Валентина, похоже, не могла смириться с таким положением вещей. Как женщину ее можно было понять, здесь сказывается дефицит любви. В семье часто так происходит, когда приходится чем-то жертвовать, чтобы обеспечить благосостояние. Игорь отдал на заклание любовь, но принес в семью достаток. Сейчас он пропал, и никто не знает, где его искать. Дочка снова обратилась к матери: «Ты так и будешь сидеть, или все же начнешь думать, куда папа ушел?» Валентина смотрела на нее пустыми глазами, в них читалось безразличие. Этим же вечером женщина отправилась к подруге, по крайней мере, так она сказала детям. И если сын ей поверил и не стал вдаваться в подробности, то Кристина решила проследить. Дочке не составило труда идти за матерью и оставаться незамеченной. Валентина так торопилась к подруге, что не смотрела по сторонам. Возле подъезда ее встретили, но не женщина, как этого ожидала Кристина. Под козырьком стоял высокий мужчина и держал в руках букет цветов. «Как тебе удалось вырваться из семьи?» Валентина обняла его и ответила: «Да ничего, муж куда-то пропал, а детям, кроме дочери, и дела нет до него». Она и не подозревала, что Кристина слышала весь разговор. На минутку ей даже показалось, что мама давно знает этого мужчину. После обмена любезностями они растворились в подъезде, а через минуту на 3-м этаже в окне загорелся свет. Кристина еще постояла возле дома, а потом развернулась и ушла. Дома она застала брата за компьютерными играми. Он вообще не интересовался тем, что происходит в семье, и говорить с ним о похождениях матери все равно, что рассказывать байки. Он не поверит и пропустит мимо ушей, поглощенный своими вымышленными персонажами. Оставалась школьная подруга, которая умела хранить секреты. С ее помощью девушка хотела найти отца или узнать, где он находится. На столе лежал мамин телефон. Видимо, в торопях она его забыла. С него Кристина и позвонила своей подруге. Та ответила быстро и пригласила к себе. «Да не переживай, твой братец все равно ничего не поймет. Мать у тебя до завтрашнего дня не вернется, так что ночуй сегодня у меня». Кристина быстро оделась и вышла. На улице было темно, но до подруги идти всего 15 минут. Впустив ее в квартиру, Виктория плотно закрыла дверь. Они прошли на кухню, и подруга поставила перед Кристиной кружку чая. «Попей, успокоишься. Я его специально заварила травами». Девушка сделала пару глотков и произнесла: «Такого от мамы я не ожидала. Пойти на свидание с другим мужчиной, и это при том, что папа исчез, а она, кажется, и не собирается его искать.
Вика тоже была удивлена таким поведением Валентины. «У меня вот родители хоть и ругаются, зато не дают повода для ревности». Тут Кристина посмотрела по сторонам и спросила. «Кстати, а где они? Неужели тебя одну дома оставили?» «Мама и папа сегодня ушли на день рождения какого-то родственника. Придут не скоро. А то, что ты у меня, так они к этому привыкли», — ответила подруга. Это было действительно правдой. Столько раз Кристина оставалась у Вики с ночевкой, что ее родители перестали интересоваться, какая причина для посиделок в этот раз. Валентину они хорошо знали не только за добросовестное отношение к семье, но и за частые ссоры с мужем. Когда отец Виктории прослышал о пропаже Игоря, то выдал такую рецензию. «Не мудрено, что мужик исчез, я бы тоже не выдержал». Супруга тоже тогда вставила свои 5 копеек. «Согласна с тобой, что Валентина с тяжелым характером. А еще, мне кажется, она любит мужское внимание». Именно этот фактор и подтолкнул женщину на измену. И муж, скорее всего, об этом узнал и решил, что пора уйти из семьи. Но он не мог бросить детей. Обе подруги плотно оккупировали интернет в поисках Игоря. Кристина помнила, что отец пользовался социальными сетями, но никогда не показывал, где зарегистрирован. Почти час Вика потратила на то, чтобы отыскать хоть какой-то след. В интернете им случайно попалась на глаза фотография, где отец Кристины стоит рядом с армейским товарищем. Методом выборки девушки отыскали его страницу и написали сообщение. Оставалось дождаться, когда он появится в сети и ответит. До утра нужно было отдохнуть, и подруги легли спать. Они даже не слышали, как пришли родители Вики. Отец заглянул в спальню дочери и сочувственно покачал головой. «Я так и знал, что Кристина снова к нам придет». Его жена тоже приоткрыла дверь. «Ничего не поделаешь. В их семье сейчас горе. Вот девочка и пришла сюда за утешением». Супруги вышли из комнаты и направились на кухню. «Не думаю, что девочка ушла из дома ради праздного времяпровождения. Как считаешь, может поговорить с ее матерью?» Жена ответила. «Вряд ли это поможет. Лучше давай быстро попьем чай и тоже ляжем спать». Утром Вика проснулась от звонка будильника. Надо же, забыла выключить. Сегодня же воскресенье, и в школу не надо идти. Через несколько минут с кровати поднялась и Кристина. «Я такой хороший сон видела, а твой будильник все нарушил». Подруги оделись и вышли из комнаты. Глянув в прихожую, Вика произнесла. «Родители вернулись. И сейчас, наверное, будут спрашивать, почему ты у меня». Кристина схватила ее за руку и спросила. «Что ты им скажешь? Только не говори про маму. Это такой позор». Подруга кивнула головой и ответила. «Я не скажу. Хранить секреты мы с тобой еще в детстве научились». Сделав себе кофе, девушки отправились проверять электронную почту. И, о чудо! Там было послание от того самого армейского товарища Игоря. Он писал, что отец Кристины несколько дней назад был у него в гостях, но потом уехал, оставив только приблизительные координаты. Кристина посмотрела на часы и сказала: «Пора домой возвращаться, а то мать вернется и что-то заподозрит». Подруга согласно кивнула головой и проводила ее до выхода. Спустя полчаса девушка была дома, но кроме брата никого не обнаружила. Похоже, что мать решила не стесняться и осталась у своего таинственного ухажера. В комнате брата был полный кавардак. Вещи разбросаны, а компьютер даже не выключен. Тут Кристина вспомнила про координаты, что передал им армейский товарищ. По ним девушка спокойно отыскала то место, где мог находиться отец. Ей повезло, потому что искомый адрес располагался недалеко от их дома. На маршрутке Кристина добралась туда за 10 минут и уже входила в подъезд, когда нос к носу столкнулась с отцом. От неожиданности у нее дар речи пропал, но мужчина решил исправить ситуацию. «Успокойся, пойдем в квартиру». Уже сидя на диване, Игорь рассказал дочери о мотивах своего поступка. «Понимаешь, твоя мама совсем обнаглела с этими похождениями. Я долго терпел, но всему есть предел». Кристина смотрела на отца и не могла понять, почему он ее бросил, и даже не сообщил, где находится.
О том, как его отыскали, Игорь не стал спрашивать. Он и так догадался, что это его товарищ раскрыл правду. Злиться на него смысла не было, потому что мужчина и сам собирался выйти на связь с дочкой. Когда наконец-то девушка пришла в себя, он снова продолжил. «Матери ничего не говори. Некоторое время, вернее, пару лет, я поживу один. Так надо. С деньгами проблем не будет. Через твою бабушку получите помощь». Кристина кивнула головой, но тут же спросила. «А ты будешь меня навещать? Хотя бы тайно?» Отец обнял ее за плечи и ответил. «Конечно. Жаль, что не могу этого сказать сыну, но он и так все поймет». Девушка вернулась домой тем же маршрутом, а зайдя в квартиру, обнаружила вернувшуюся мать. Она сидела на кухне и просматривала свой телефон. «Я всем подругам обзвонила, но никто не знает, где ты находишься». Это было так неприятно слышать, что Кристина брезгливо ответила. «На себя посмотри. Куда тебя вчера понесло? Если брат махнул рукой, то мне не безразлично». От удивления Валентина открыла рот. «Да как ты смеешь мне такое говорить? Я тебя воспитывала». Кристине не хотелось выслушивать упреки. Она переоделась и ушла к себе в комнату. Там девушка включила музыку и надела наушники. Да так, что слова матери, доносившиеся из гостиной, уже не слышала. Как и обещала отцу, ничего о нем не сообщила. Несколько лет он действительно жил в уединении, лишь изредка встречаясь с дочкой. В душе все равно бушевали волнительные эмоции, но Игорь себя сдерживал. Валентина стала ходить к ухажеру каждый день. Она не скрывала этого и даже просила детей самостоятельно готовить себе пищу. Именно тогда брат Кристины в первый раз высказал недовольство. «Знаешь, а мне не нравится, что мама перестала за нами все делать. Я голодный, и вещи не стираны. Может, ты займешься хозяйством?» Кристина посмотрела на него и ответила. «Не маленький, сам за собой ухаживай, а у меня своих забот хватает». Настало время, когда Игорю нужно было выходить из тени. Но он не торопился, потому что уже имел на руках доказательства измены жены, и его отнюдь не радовала перспектива снова жить в обмане. К активным действиям подталкивала дочь. Кристина хотела уйти к нему, чтобы больше не жить с мамой под одной крышей. В общем, отец и дочь решили, что он придет и все обсудит с Валентиной. В этот день женщина осталась дома, потому что неважно себя чувствовала. С дочкой она принципиально не разговаривала, ожидая, что та сама пойдет на примирение. Вдруг в дверь постучали, и Валентина пошла открывать. На пороге стоял муж, который пропал несколько лет назад. От изумления у нее челюсть отвисла. «Какими судьбами? Я думала, что тебя нет в живых». Игорь развел руками и ответил. «Точно, я воскрес, только не из мертвых. А ты, как посмотрю, даже не страдала». Валентина хотела ему что-то сказать, но мужчина махнул на нее рукой. «Не надо. Дочка все рассказала. Кстати, я за ней, и не вздумай сопротивляться. Кристина взрослая и сама решит, где ей лучше жить». Тут из комнаты появилась дочь. «Ты прав, папа. Я сейчас соберу вещи и перееду к тебе». Понадобилось всего несколько минут, чтобы приготовить сумку. Брат тоже начал шевелиться, но мать его остановила. «Ты будешь дома, а Кристина пусть уезжает». С отцом она и по сей день живет, а Валентина уже привела другого мужчину. Игорь живет с дочкой и больше не собирается жениться. В этой истории еще много темных пятен, но одно ясно, что мужчина пытался сохранить семью.